В Уфимском районе ветеран Великой Отечественной войны мечтает о квартире. В частном доме, где он прожил всю свою жизнь, пожилому мужчине уже тяжело. В здании нет ни туалета, ни водопровода. Сергей Оловянников добровольцем ушел на войну, освобождал Европу. Под Будапештом был сильно ранен, но вернулся домой живым. Вскоре построил дом, где сейчас как раз и живет. Подробности в материале Анастасии Чубаевой. В прошлом году нам предложили поехать в Москву на парад. Я подхожу к нему, говорю: Сергей Петрович, в Москву предлагают на парад поехать. Я говорю: как вы на это? Поеду. Вот так, он боевой у нас. Но если настрой зависит от человека, то вот его тело больше подвластно времени. И несмотря на желание, поехать на парад Сергей Петрович не смог. Здоровье не позволило. Во время войны он получил 2 тяжелых ранения. После второго, в 44-м, уже не смог продолжить службу. Лежал в госпитале. Врачи хотели даже ампутировать ногу. Пуля пробила кость. Форсировали реку Дунай и в Австрию попали. Вот в Австрии бои были тяжелые. Ну и вот там меня и ранило крепко. Бой вот там небольшой был. Я 4 убил, а тут и меня ранило. Вот. Ребята подобрали меня, потом... часа 2 я лежал там один, они пока за лошади съездили, привезли. А я один остался. Вот тут было страшно. А вот в бою об этом не приходилось думать. Страх отгоняли. Лишь мысль: либо ты, либо тебя. Еще недавно Сергей Петрович каждый год перед 9 мая рассказывал школьникам о том, как получил награды. Теперь в 97 лет вспомнить об этом не может. Восстановить биографию помогают родственники, наградные выписки. Медаль за отвагу получил за то, что вынес раненого командира с поля боя и доставил в госпиталь. А вот история про подвиг, после которой получил орден славы, достойна сценария кинофильма. Дело было в Венгрии. Он, дана была задача освободить деревню. Он первый ворвался и расстрелял мотоциклисты были, фашисты на мотоциклах. Он весь этот, как у них там, сколько их было человек, он их всех расстрелял. Он иногда говорит: самый первый освободил эту деревню. В армию Сергей Петрович пошел в 42-м добровольцем. Отчаянным называют его родственники, отзывчивым односельчане. После войны всю жизнь проработал фельдшером в ветслужбе. Помогал, но никогда не просил. Но в последнее время здоровье начало подводить. Все тяжелее стало находиться в родном доме, признается ветеран, где он живет с сыном и снохой. В здании нет канализации. Туалет на улице? Да. Конечно, тяжело, что говорить. Часто, бывает, наложишь туда, куда не положено. Квартиру надо. И все, условия. Кто об этом не мечтает? Я об этом мечтаю. Но будет или не будет, можете без этого помру. Что тебе надо? Сколько осталось мне жить? Ночью ветеран ходит в туалет дома, в ведро. В темноте не пробраться к уборной, а вот днем старается выходить на улицу. Но для этого ему приходится преодолевать чуть ли не весь участок. Это для нас путь занимает считанные секунды. А вот для пожилого человека, тем более зимой, пробраться к уборной достаточно проблематично. Мыться ходит в баню, которую сам построил почти 50 лет назад. В Меловском сельсовете Сергей Петрович сейчас единственный оставшийся ветеран. Отзывчивый, очень даже спокойный. Вот до этого времени он даже не просил ничего же. До этого все его удовлетворял. Остальные ветераны все получили по квартирам. А его все удовлетворяет, что у него свой дом. Обратились вот недавно, месяц назад в район. Посчитали, что квадратный метр позволяет. В дальнейшем пока нет такого отказа конкретного, что не выделит. Дальше идет рассмотрение вопроса. Сергея Петровича недавно пригласили на вручение юбилейной медали. Рад и ей. Но лучшим подарком, говорит ветеран, к 75-летию Победы для него стали бы комфортные условия, чтобы достойно прожить остаток жизни. Анастасия Чубаева, Артур Елаев, Владимир Шевчук. Новости. Уфимский район.